Ну вот. Снова затопило. Достало оно. Че они специально бросают сюда все? Не дадут доделать, блядь. Вода. Не дадут доделать. Короче, текло с того угла и с этого угла текло. Надо выкапывать и заделывать. Тут все нормально, хоть тут не достало, Сейчас будем смотреть, как оно топит и что оно топит. И что оно все в щитовой оказывается. Eu це воно підтопило і там пройшло в щитовую. Алло. Да я стою тут под тобой, короче, чуешь, можешь зайти туда на этот. Э, де дворничка, там свет включенный, пройдешь и до цього, и дойдешь, я тут посвечу фонариком за этот. Да, все открыто. Я тут у тебя под квартирой, побачим сейчас, что это. Ага. Да, ні, не треба, йди сюди давай, я вже знаю, що тут воно все это. Там сейчас треба дзвонити на водоканал, хай вони пробивають этот. Колектор основний, він знову забився, а в тебе тут дирка, і воно все поперло сюди. У нас він тут все проходив, а тепер забито у нас і оце воно все виперло сюди. Давай. Там, блять, бумаги, неотвотят. Коротше, що воно виходить, я тебе розказую. Та я знаю, лежак Щитова. Ага. І там знову вода. Ти зрозумів, откуди вона там бралась, бралась постоянно. хуйни. В тебе тут все не герметично. Воно підпирало отам. Тут у нас проскакивало. Ну я имею в виду основний колектор. Тут у нас проскакувало, не топило. Тепер підперла у нас отут. тут. то І воно видавилося сюди не герметично це все. И погнала туда, и этот. Ну ну, это вот так. Видишь? Там подвал вообще страшный пиздец, Я, короче, завтра буду в уюте с утра. Сейчас надо звонить. Говорить надо звонить. А? В Говорить, а? позвонить. У меня денег нема. Я тебе могу... А я сейчас позвоню. Номер телефона, водоканала, аварийку нашу местную. Нахуя всю аварийку позвонить? В Яку. На диспетчер. Они не сделают нахерена, блядь. Она на водоканал сейчас отправит тебе. відправила на мене, бо я її, блядь, по уже. Понадобится водака, ну все бачишь, що тобі, пиздец. Побілив, покрасив, да? Короче, щоб ти знав, утром сидиш в параші, що там тільки не летить, блядь, в трубу, блядь. Та я що гамні, блядь. розумієш? А ну слышно в уголках тут. Цок-цок. Ну, бачиш, я от житель наблюдательний в мене є кот, да? Ти ж знаєш, що я это есть тырса, блядь. Ну, брикетики ці, поняв? Я выношу на мусорку, но я знаю, у кого еще есть коты, я ни разу не видел, чтобы они выносили на мусорку. Куда она идет? Унитаз. Там написано, можно смывать. Чуешь? Что? Ну так, или сейчас звони, или водоканал сюда давай я тебе номер. Это мобильный водоканал? Не, городский в том-то и проблема. Да похуй, что там 2 рубля снимают. У меня не сошки здесь. Я там 056, да, 0564 93, 93, 65, 41. 41. Совместная наша получилась. 56, 490, да, 65, да, да. 41. Это аварийно, да? Да, аварийно. Только скажи, когда они приедут, они могут через сутки приехать. И вот это Саня это. Да, вот тут коллектор на втором подъезде забытый. Я буду стоять снимать. Добрый день. <coughs> 55, второй подъезд. У нас коллектор забытый, тут уже пол подвала воды. Каткова 55, второй подъезд. Моя фамилия Драгорович. А через сколько они будут? А пораньше, скажи, нельзя? Ага, бо у нас электрощита у в подвале. Уже затопило. Там же затопило все, блин. Хорошо. Сука, что я его делать? Блядь, пиздец. Сегодня уже выехали потом, чуешь? Аж заехать а сюда, уже выехали. Смотри, как я вижу, блядь, ну не дадут, сука, уже ж там заканчиваем все. Планировали на эту неделю, блядь, болты сделать, уже внутри вот это все, этот, все герметизировать. Сука, блядь, это прорвало не будет нормально работать, там не Естественно. Потому что сейчас, давай, сейчас морози еще не сейчас начнутся морозы, вода будет идти хуёвее чего. Ты бачил, сколько там? Ну, я понял. Ты бачил, да? Где да, да. нас Смотри, что я, что я планирую завтра с утра. Я иду в уют ебать их по электрике. И буду ебать за вот эту хуйню. Мы теперь 100% знаем, что было в щитовой постоянно это. Потому что вот это не сделано нормально. Пусть они эту херню делают. Вот там колено, вот то, ну ты понял, с крышкой. Мы поменяем на тройник, который вверху так. Оно все герметично будет. Я туда датчик воды поплаковый ставлю. Три метра провода туда до сигнализации. Только вот тут подопрет у нас колодец. А она поднимется сюда. Датчик с работы, а буду моргать этот. И на телефон пройду. Я так планировал и на той половине сделать, и на той половине сделать. а там сухо. Ти можеш понять, і що ми п'ємо, і що там, блідо. Ну то понятно. Йобанів... А оце ж ось таке блядь. Ну оце ж воно должно бути в ветом вестися, а вони їх кинули сверху, як попало, бачиш. Убивать їм... та треба. Ну оце виходить... Оце не... вся твоя квартира, ти поняв, так? Вот да? это кухня, а вот это ну, туалет і тут ванна. А я вот там, короче, спускал, вот там, и это, и тебе тепло. Бля. На, рушничок, и все, баш, у тебя, какие заизолированы заизолированные все. Короче, хай они раскапывают, берут пластик, ставлять его аж туда, до конца доводят, блядь. Да. Ставлять это, я буду все снимать, блядь. Подсыпка есть, цемент, блядь, хай покупают, или мы купим, блядь, ну их нахуй, блядь. Быстрее, потому что это. И потом, потому что это будет, блядь, песня долгая и упорная, блядь. Затопило, потому что второй подъезд. Здрасте. Второй подъезд подперло снова. Да. Снова покидали где-то этот. Вот тут не мая ничего. А вот тут -то все есть. Блин, как оно достало. Ну что ж за люди, свиньи, а? Так и смотри, тут же ж немає все ж хуя, Бачишь ты чем? А тут все подперло. А я проходил тут, кажись, не было, блядь, его. А оно подперло там. И оно, наверное, дальше сюда забилось. Я приехал вечером, квартиру уже вон стоял. В подвале не воняло, а сегодня уже и в подвале Так мы вчера с Людой в пятницу были. В пятницу были, вона она говорит, а что там вода чуть-чуть такая-то? Ну, она вот тут у нас все сухо было, получается. А я типа у завтра пойду этот. И вот это, блядь. Откуда это выкинуло? День побуло и сразу воно, блядь, это. Ладно, пишу я, бо я ж болею, мне да. в холоде нельзя, блядь. Ну вот а все, тряпка. Чис чисто жители тряпку бросают, а потом думают, что оно. Да, да, ну сейчас. Шибенка. Там щебенка была. Так, особо ничего, но... Короче, это, это щебенка. Вот, стало на щебёнки, и вверх, и все. вверх грабли практически не поднимается. Да. Это вверх трубы. Да. То есть там малейший мусор, и он уже закупорило. А это мусор может... мог сыпать через это все вот это смывать с водой с дождем Ого. совсем совсем. Близко там, да. Ну и соответственно. Соответственно, то есть может сюда. Ну да. Сейчас труба стоит практически. Но сейчас потоками я отросли. Мы смотрели, люк пластиковый, нормальный, антивандальный, с этим, блин, 300, 400, 500 гривен. Пластиковый, блин. Ну, юджа ни хрена не хочет. Ну, это такая попадая, блин, туда. Ну да, он какашки, то как все. Пустая, я так понимаю. Я так Это воно ушло, короче. Тут. Получается, он бачит сверху чопик. Вот он чопик уже, я так понял, лежит долго и упорно. І це була вона затичка. І оце зараз повністю колектор Зайшла, з цього він відкритий. Оце виборювати просто здесь, а і там, там не, не виборювати. Оце, я так зрозумів, оту от хрінотеню вбирати і нормально пластик опустити. І оце там, мабуть, флянець, так? Да? Э, Ні, ну нет, раструб, Чого чому не раструб? Нет. Там Ну, Растр, ну раструб, да. Ну, вот, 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 да. Вот он да, в раструб смысл. Там Я так понял, вот это все уходило нормально тут все. А получается, когда колодец подпер, то вот да, да. чопик сверху, ну, он открытый, точно, а и он, он выгнал сюда. На всех остальных мы там смотрели, мы и крышки позакрывали, угу. чтобы оно не выгонялось в этот. Потому что в пятом подъезде тоже выгнало, мы пошли, закрыли крышку, короче, она стала и все, они прочистили. Оно получается сейчас дырка с колодцем, и оно все mm -hmm. угнало сюда. Послушаю, что будет. стакан резинку и тройник, и все. Правильно, нет? Ты <как> Зачем? Если вот этот тройник выкинем... Убирать по-любому родители могут То все надо убирать, да. Надо, надо да, пластик да, и да, прямо туда это. вот вход и все делать. Цементом зальем и это. Цемент есть, короче. Тут надо чпсов было. Чуть че, чепане мату. Ну то Ну вот тут надо чпсов было. Ну вот он сверху лежит. Я даже не Но знаю, кто это... вы. Да! он по диаметру не подходит. Наверное, что он там тряпки, тряпкается, наверное. Нужно в бутылку с водой просто вставить. Радик, давай все же сделаем по-людски. Не, надо, короче, сделать, потому что... Раз по-людски вы сделаете, забудем, потому что это кошмарное солнце. Да, вот это все выкидываем. Тройник. Ну все есть в ревизии, она тут тройник? Потому осталось. что а вы, вы сразу сделаете уху вы... и всё. Подожди, трубы у тебя не хватит. Труба. Надо будет коротыш добавлять полметровый, Радик. А что тут? Зачем тут? -ту? А что напрямую нельзя так кинуть? Можно. Ну, Можно напрямую. Убрать, Просто переделаем, просто убираем бросим полторашку напрямую пластика и всё. Я пишу все. полторашку Без сразу. Всего. Ну Ну да? Ну, вот эту фигню надо будет оставить это. обязательно. Нет, ревизию ну, надо будет. Ну, надо, ревизию, да. да. Конечно, потому, что да. Давайте им да. договоримся. У нас конец месяца, то есть мы уже на так деле вам не сделаем. А будем примерно думать за вторник. Подходит такой вариант? Ну, Finnish. следующий вторник. Да, просто поймите, понедельник получается после выходных, у меня все пара хлопцев, то есть, знаете, я не знаю, что мне будут за выходных. Знаете, ну, понятно. ситуации. Ну, да. Если не будет никаких нюансов, придем к вам в понедельник после обеда. Если будут нюансы во вторник, Т, хорошо? да тогда, да, давайте так, тогда я сейчас пойду возьму там цементу right и отсеву, uh -huh. и, короче, по эту, и затыкаю <that> вот эти дырки, right чтобы оно не рвануло Cabot. вдруг в любой же что... За дворовые? Bueno. Ну, за ту, I'm и вот это заделаю тупо хотя бы. Бутылка пластиковая с водой набираете, просто все. воду. Да. Такую а бутылку в, эту, в тряпочку замотайте и. Да, ну я понял, да, чтобы оно ее сюда не гнало. Ага. И короче ну, тут вы. Ж, понимаете, делает Она же будет пилить, если дворовая будет на квартиру переть, на унитаз. Не. Чего цене? Вот там на пятом подъезде, короче, было открыто. Угу. Мы и все лило в этот. Мы его закрыли. Оно в квартиры не пошло, а пошло с люка, короче, и с люка вылилась, и М -м -м. водоканал приезжает. У нас залет, и давай ну, чистить дальше. Бывает не раз. Ну, В общем, договорились, да, я пишу себе понедельник вторник. Ну, понедельник вторник, да. А я тогда сейчас эти дырки заделаю. Все равно так. тут буду копать сейчас, потому шоу. что. 25, 26, 27, 28, 29. 28, 11, 29, 11. Все. Угу. Короче, вот это последнее, вот самое, что осталось по этому. Все как бы остальные нормально. Хорошо. Хорошо. И вот это все и шло в этот. Ну, конечно, в Щитовые. А, вы, то, же, то, это то, сейчас не не гидроизоляцию так. я тут выкопаю, все, мы заделаем по-другому, гидроизоляцией битумом замажем, чтобы оно не это, и все. И оно постоянно тогда прорывало, не этот, и это оно все в ну, щитовые он, топило. Такого. Ну, хорошо, тогда. ну все как бы. Пока. Пока.